Мир наполнен удивительными переплетениями образов, красок и смыслов. Вокруг и внутри существует сотканный, невидимый, вездесущий силой бескрайний ковер мироздания. Первый во Вселенной ковер соткала Божественная Матерь. Это был ковер великой красоты. В ткань первичного ковра вплетались нити судеб, рождение и смерть, встречи и разлуки, победы и поражения. Удивительные легенды собраны вокруг образа ковра. Создание ковра — это словно сотворение мира. Ткань ковра — прообраз неба на земле. Ковер как храм и лестница в небо.